Улица Ардатовская, дом 38, подъезд номер 1. Выполнен косметический ремонт подъезда. После затопления с крыши. Крышу отремонтировали подъезд. На первом этаже был пожар. Сейчас все стало чистенько, аккуратно. Выполнилась побелка, штукатурка, покраска стен, ледосток, перил, оконный храм. Работу выполняла управляющая компания ЖКХ Кировский. Нет, ну вот здесь Леха смотрит это. Подъехал